братья, за Украину. Здравствуйте. Добрый вечер. На какие темы беседуете? А вы откуда? Я из Германии, ну я в Германии 25 лет только, а раньше жил в России, в городе Волгоград. Я вас услышал. Я из города Кривой Рог. В преимущественно я здесь выбираю россиян, чтобы обсудить текущие события взаимоотношения ну, текущие между Россией события, и Украиной. Текущие события, в принципе, я, меня интересуют обычно вот такие события, которые либо связаны с войной, либо с политическими новостями, которые вокруг этой войны крутятся, связанные с Трампом, там Путиным не знаю, Макроном, Нет, ну, давайте что-то, давайте что-то обсудим. Что вы думаете? Вот как вы оцениваете? Я потом свое мнение скажу. А вот, вот эти 28 пунктов мирного якобы соглашения, которые выкатил Трамп через своих дружков, через Уиткофа и Кушнера. А как вы оцениваете вот этот документ? Как он вообще появился на свет? Как вы думаете? Ну, уже давно разобрались. Даже специалисты дали оценку ну, тому, как появился этот документ. Что изначально он был написан на русском языке. Позже он был переведен на английский язык. И был подсунут там... Я думаю, что Трамп его даже не видел. Скорее всего, что к нему пришел э, Витьков, говорит, э, Донни. У меня тут есть такой классный план, вот, как это все разрулить. Он, ну, давай, едь, занимайся. Вот так и появились вот эти 28 пунктов. Э, касательно, почему э, их обсуждают, почему этот... Я думаю, что Зеленский, он хоть и был неопытный политик, но он быстро учится. Э, и мне кажется, что сейчас э, Украина пытается хоть о чем-то договориться с Америкой, чтобы сказать, вот смотрите, мы с вами договорились. И Америка, чтобы у Америки больше не было возможностей давить на Украину, что якобы Украина на что-то не согласна. Вот обговорить вот эти моменты и сказать, что вот смотрите, мы же с вами договорились, а теперь идите, требуйте что-то с Путиным. То есть, вот. ну, мне... Почему-то кажется, что ситуация вот такая. У меня мое мнение очень похоже. С вашим мнением. Я могу единственное, что еще добавить что я абсолютно убежден, что Трамп человек Путина. Он либо подкуплен, давно уже, он получил очень большие обещания каких-то крупных денег, и э, Трампу вообще по барабану Украина ему, э, ему нужен мир э, на любых условиях, даже на условиях, если полная будет капитуляция Украины, включая там сдачу Киева, его это вообще не волнует. А что касается вот этого документа, ну, проект, проект соглашения из 28 пунктов, там был один такой пункт, про который Трамп, Витков и Кушнер вообще никак не могли знать. Там один пункт был, я не помню, какой номер, там было написано: сделать русский язык государственным языком в Украине. Я больше чем уверен, что эти люди ни Трамп, ни Кушнер, ни Уитков, они вообще не знают, на каком языке разговаривают в Украине и на каком языке разговаривают в России. Да, Поэтому это, это доказательство вообще стопроцентное. Это нарратив Кремля. Который уже очень давно и из Америки он никак не мог поступить. Это точно из Москвы. Это, это я, вообще полное. Я, я не уверен, что Трамп, человек Путина, ну просто он себя показал настолько человеком с низкими моральными качествами, что тут я с вами соглашусь, что ему по барабану на Украину. Вот абсолютно. Ну, он просто с этим для него это все деньги он видит только ну долларовые вот эти знаки ему по барабану моральные принципы там что люди там что-то гибнут а вот это что не могут договориться из вот этого он ему показали карту знаете как анекдот про э, этого про Василия Ивановича и петьку ну, старый такой пошлый анекдот Петька идет на свидание до этого, до Анки. А Василий, Василий Иванович говорит, Петька, говорит, куда ты идешь? Он говорит, к Анке. Так ее же там пол Кубани перетаскала. Ну, Петька развернулся и шел. Через полчаса опять идет, говорит, и что? Говорит, ты куда идешь? Он говорит, ну Канки, Так там же ж пол Кубани было. Так, говорит, я глянул на карту, что там той Кубани. Вот так само и для Трампа. Э, ну, э, говорит, ну из-за вот этой маленькой части, он, ему показали большую там, я не знаю, глобус э, э, земли. Вот ему показали и говорят, э, найди там вот этот кусочек Донецкой области. А э, Путину надо просто предлог, чтобы расшатать внутреннюю ситуацию в Украине. И все. Потому что он знает, если продавят на эту Украину, хотя... Опять же, это его вторая ошибка. Первая ошибка, он думал, что Украина поднимет руки, когда он сюда вступит. А вторая его ошибка, что Украину можно на что-то продавить. Вот. Он думает, что если но, его... Нет, сейчас, сейчас вот, вот этот второй вариант, ну, то, что э, поднимет руки, это после 2022 -го года уже такого нет у них. Это давно было. Такое было, да, сейчас да. уже нет. А вот но э, что касается дестабилизации политической то вот эти 28 пунктов тоже для этого очень хорошо подходят а, потому что э, если бы э, полностью как бы отреагировать адекватно на такое предложение со стороны правительства украины это я понимаю э, адекватно это только одно. Засуньте себя куда-нибудь эту бумажку, да? Mm -hmm. Вот если бы так сделали, то тогда бы Путин сказал Трампу: Ну, ты видишь, Дональд, ты же видишь, тебя же не уважают. Давай yeah. это сына, давай, помогай, лишай оружия, лишай разведданных, помогай мне. Хотел дать Украине томогавки. Давай моей армии. Я куплю, я тебе денег еще заплачу. Украине все равно денег нет. А у меня есть. А вот давай так. Это первый вариант. Второй вариант. Значит, начинается игра, да, там, но ну, делают вид, что вроде надо что-то обсуждать. Хотя там изначально обсуждать было нечего. Начинают обсуждать. Вот начинают обсуждать, и тут уже начинается это самое, вся эта тягомотина, что вот это нас не устроит, это не устроит. Не, ну нам надо весь Донбасс, конечно, надо сократить. Но там сами требования не настолько, конечно, абсурдные. Там вот интересно, да? Вот российская армия, она больше, чем украинская армия. А сокращение почему-то украинской армии, наоборот, ну, если, если надо сократить украинскую армию для мира, значит надо российскую в первую очередь сократить. Я так понимаю, логика такая. Потом, у, меня где... так, у меня такое впечатление, что мы с вами смотрим одних и тех же аналитиков, экспертов. Не знаю, я просто как вот у меня такое в голове, да. да. Потом, если если там демилитаризованная зона Славянск-Краматорск, украинская армия от, отходит и и там не будет никаких войск больше. А почему тогда российская армия на такое же расстояние не отходит на, во на восток? И там много таких моментов. Я, я считаю, что я считаю, что Трамп кончен полностью действует только в интересах Путина. Он уже давно подкуплен уже много лет назад. И еще начиная с покупки Рыболовлевым, его... Да, я помню, да, его имени... Задворили, ну, задворили цену, да, да. и я думаю, это только то, что всем известно. Там еще много чего было. Ну да. А вот по Эпштейну уже есть доказательства, что Эпштейн искал встречи с Лавровым и Чуркиным, через Чуркина с Лавровым, чтобы передать информацию... Компромат на Трампа это известно, это уже доказано, потому что там имейлы вскрыли. Вот. Единственное, что неизвестно, передал он в конце концов или нет, но вполне возможно, что возможно, и передал. Ну, возможно. А если он даже не передал, то Путин может сказать, что да, передал, а Трамп этого не знает. Но там много вот таких моментов. Поэтому, конечно. Еще один момент: Трамп это ультраправый по своим убеждениям это фашист. Ему не нравится либеральные демократия. Ему нравятся авторитарные страны, вот такие, как вот Россия, вот как Путин, такие лидеры, как Ким Чен Иин, это он много раз уже демонстрировал. В его окружении даже вот этот вроде гениальный абсолютно бизнесмен, этот самый, как Питер его. Киль? Не, не а? Питер. Питер Киль? Нет, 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 нет. Который первое время в одной команде постоянно с ним а, был. А, Илон, Илон Макс. Илон, Илон Маск. Маск. Илон Маск. Это тоже фашист. Это там, фашист. Там, там есть другая, ну как, не то что другая, а она идет в параллель с вашими утверждениями. Они все, скажем так, приверженцы, такая у них есть движение или... Как бы партия называется "На темное просветление". Потом найдете, почитаете. Вот Джей Ди Вэнс к этому относится. И бытует такая, как бы, версия, что они хотят, ну, там, э, в этой партии полностью, э, как бы, идеология в том, что демократии не должно быть, а страной должны управлять технократы, то есть, э, вот эти. Э, там Билл Гейтс, там Цукерберг, владельцы вот этих ну, медиакомпаний разных, там цифровых компаний, Илон Маск вот это там со своим с PSX, там со всем вот этим. То есть они считают так, что если они... Хорошо, ну вот они информатики, они хорошо разбираются в цифрах, там в программах, то они и знают, как правильно ну, на политических, скажем так, на политической арене выступать и управлять страной. И они хотят прибрать власть к своим рукам. Почитайте, есть там информация про вот это темное я, просветление. Я пока называется. про это не читал, но там параллельно уже то, что абсолютно понятно что они ненавидят Евросоюз. Трамп про да. это не раз говорил, Илон Маск тоже про это говорил да. официально, абсолютно публично. Они поддерживают только ультраправые партии в Европе, да. которые могут развалить практически демократический Евросоюз. Там альтернатива да. для Германии, ЛПН, вот этих всех негодяев. Особенно нравится, конечно, Орбан. Это вообще красавчик, любимчик. А, а вот да. вот это именно то вот Орбан, вот эта альтернатива, Липен, это вот именно то, что они хотели бы видеть из Европы и хотели бы, чтобы Евросоюз не существовал. Я и, знаю. И они еще хотят явно хотят выйти, но Трамп явно хочет выйти из НАТО, чтобы США в НАТО не участвовали. Это явно видно точно. Посмотрим, удастся им это или нет. Вот возвращаясь к тому, Путин продавливает вот эти 28 планов. Опять же, в чем еще его ошибка? Он думает, ну, так эти те люди которые узурпировали власть они почему-то думают что и все другие так могут то есть если он один в своей ну, в россии решает какие-то вопросы то он думает что таким же образом может и зеленский вот сказать я решил вот так и его послушают но у нас немножко другая ситуация. Если Зеленский вдруг захочет сдать позиции, то он вылетит как пробка и будет, ну я не знаю, там проситься где-то возле Януковича э, там или к нему подселиться или особняк где-то возле Януковича ему Путин приготовит, потому что Зеленского никто здесь праздновать не будет, если он пойдет против мнения народа. Зеленский это чувствует, и ну, его это, наверное, только скажем так, его мысли совпадают с мнением народа, и это его только поддерживает. А Путин думает, он, что он, он иначе не может, потому что конечно у него, у него же нет, он же не, не создал авторитарное государство, которое создал Путин. Это Путин может такое, где уже вертикаль власти там. А да. Полицейское государство, там э, на каждого нервного человека два человека с дубинкой и, и с пистолетом. А, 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 Тра а Трамп смотрит, нету, да. него, а Трамп него, смотрит него... на Путина с завистью, потому что Трамп очень бы хотел, чтобы в Соединенных Штатах Америки было так же, как в России. Чтобы его слово было... Ну, чтобы, ст стать царем. Он мечтает стать царем. Только дело... Только дело в том, что у Америки очень богатая история независимости. Там люди этого не позволят сделать. Ну, по крайней я, мере, я, я так думаю. Я, я тоже надеюсь, я тоже надеюсь. Хотя, конечно, граждане Америки 50%, конечно, конченые дилы, падки на всякие сказочки. Вот на эти, да но они зато очень быстро разочаровываются потому что да. то что э, вот этот популизм очень многим в Америке нравится потому что там на самом деле как вот э, говорят аналитики не так уж много умных людей стоишь Да. Плавина но, 50, но соци... 80, социология показывает О, что ничего. там отношение к Трампу очень резко меняется и не в лучшую для него сторону ну не ну конечно но им же он что рассказывал он рассказывал что там вот, например, про Германию. Он сказал, что я такие там импортные тарифы введу на Мерседес, БМВ, там на на эти все там Ауди и прочие автомобильные заводы, что они бегом побегут к нам в Америку открывать mm -hmm. заводы, а там закроют заводы все Volkswagen и прочее. и э, все заводы будут у нас, они нам будут платить налоги они дадут рабочие места и у нас вообще жизнь будет просто прекрасна. Но мне вот понравилось, что я читал по этому поводу какой-то отчет компании Apple. Они сказали, что если, допустим, сделать вот такое импортозамещение полное айфона да а если, то, iPhone, то инженеров iPhone... столько не хватит э, в, в... Во, да не во первых во первых нет инженеров таких нет рабочих нет специалистов квалифицированных в Америке mm -hmm. чтобы собрать да. но если даже это сделать то будет iPhone вот я не помню там тысяч долларов сказали будет я слышал что в, в Германии все-таки завод Volkswagen а закрывается правда это? один один из заводов это в Дрездене. один из... В Дрездене закрывается. Да, а, их, а их дочь... сколько вообще? О, я точно не знаю. У меня дочь работает на Volkswagen. У нее пока вроде все нормально, хотя сокращение тоже есть. Сокращение да, да. есть там. Вот, Но у нее вроде нормально, а это завод в Дрездене закрывается. Насколько я знаю, Volkswagen там вроде большинство автомобилей сейчас в Китае выпускает или нет? Он... Не, ну почему? Почему в Германии в Германии вот главный завод это не Дрезден, это Ингольштадт. Ингольштадт uh -huh. это Бавария, это недалеко от Мюнхена. Uh -huh. Вот в Ингольштадте это главный завод Volkswagen, это Германия. Ясно, ясно. Хорошо, спасибо за диалог, интересный. Ладно, что будем надеяться, наверное. Я вот знаете, на что надеюсь? Мне не нравится все, что происходит в последнее время. Ну, война вообще кошмар, конечно, тут говорить нечего. У меня надежда на то, что вот все-таки нужна экономика для продолжения войны. У Украины экономики уже и так нет. Но она, она будет все равно заемными средствами будут поддерживаться. Там 50% дефицит бюджета, 60% это значение не имеет. А в России, даже если 10% будет дефицит бюджета, они не смогут войну продолжать. Вот никак. Вы, не... ошиб... И... вы, вы ошибаетесь. Дело в том, что Путину на свой народ просто наплевать. Они будут жить, понимаете? они будут жить в нищете, у них не будет ничего жрать, но им главное насолить. Ну сейчас уже не знаю, насколько Америке, но вот если Путин им скажет, ну вы представляете, как мы сейчас, я не знаю, как какой мы нанесли удар по Европе, их вот эта мысль будет греть и они готовы терпеть будут. Поэтому я не знаю, я больше верю в то, что все-таки должен инстинкт самосохранения вот тех дурачков, которых загнали на фронт и которых просто гонят на убой, ну все-таки должен как-то побороть инстинкт самосохранения. Может быть, все-таки будет очередной там Пригожин или еще кто-то. Хотя, видите, они не дают, чтобы хоть какая-то личность там авторитетная сформировалась они только кто-то появляется они сразу это срезают не знаю ну мне почему-то может совокупно это будет и экономика и неудачи их не знаю Что а их может я, я почему экономику говорю экономика потянет все остальное военные Потянем. перестанут оплату получать ну, там, вот конечно, это да, это да. Может. Проблемы возникнут с обеспечением. Это будет в последнюю очередь. Сначала он ограбит пенсионеров, потом он ограбит вкладчиков всех банков, конфискует там счета, например, да, банковские. Да, они сейчас а потом, засматриваются, у них там 60 триллионов лежит да, на да, счетах. Там, там, очень большие, там очень большие деньги, на самом деле, сейчас, да. Уже какие-то первые первые сигналы идут. Там некоторые меры уже принимаются. Не, не посмотрим, буду... посмотрим. Не знаю, а, это все. А потом потом бюджетники будут ограблены, там учителя, врачи и прочее. Но когда уже и, и эти деньги будут потрачены, а тогда что? Тогда все. Так, вот тогда уже конец. То есть, конечно, он все будет приоритет будет всегда война военно-промышленный комплекс, армия, приоритет, все лучше им, все деньги, но, но когда-то тоже закончится, да, и вроде, вроде, бы, как говорят, что через год уже там кирдык Вы знаете, когда началось полномасштабное вторжение России, через год уже говорили, что будет кирдык, но уже это длится вот без малого 4 года, это раз. А еще что, меня, что в меня вселяет надежду? Изменилась сама риторика Путина. Он сейчас становится агрессивней. Это говорит о том, что он не добивается того, чего он хочет, и ему надо накручивать, как бы сжимать пружину. То есть он уже на европейских лидеров говорит вот эти подсвинки. Слышали, да, его он это? Слышал, да. да. Это, это, кстати, хороший признак. Да, я, значит, я говорю, значит... Он, значит... он психует. Он психует. Да. да, да, да. Значит, он не добивается. Или же он э, э, ощущает, что рычаг давления э, у него заберут. То есть, э, если у него конфискуют вот эти деньги в счет э, Украины, потому что ну... У России тогда не будет рычага давления на Европу. На самом деле эти деньги, которые там лежат в, этом, в Бельгии, они являются еще таким рычагом давления. То есть он говорит, ну если вы заберете, мы вас засудим. То есть дают шанс вроде как ему сохраниться. А на самом деле, если бы они с самого начала сказали: "Да не, ну тут других вариантов не должно, агрессор должен нести ответственность за то, что он сделал и все, забрали деньги, тогда бы... Ну, а так он э, ему дают возможность, вот знаете, как бы ходить гоголем и вот эту и поэтому у него такая риторика появляется. Ну, посмотрим. Ну, там, там, кстати говоря, сейчас заблокированные деньги не только вот государственные российские в Бельгии. Uh -huh. Есть частные деньги, например, вот самая большая сумма, какая, какая я знаю, в Великобритании 2,5 миллиарда фунтов Абрамовича, да, потому спасибо. что ему разрешили продать за 5, примерно, миллиардов Челси, клуб Челси, uh -huh. с учетом того, что 2,5, половину. 2,5 он забирает, а половину он отдает как репарации на восстановление, на помощь Украине. Uh -huh. Он, он как бы свои деньги забрал, а эти оставил и не, и не, и не хочет. Нет, там, там ситуация такая была, что он хотел обмануть. Он хотел потратить деньги, и его риторика была такая, что он эти деньги потратит на тех людей, которые пострадали от российско-украинской войны, но он эти деньги хотел потратить на российских военных. Они же тоже как бы пострадали от российско-украинской войны. А Европа говорит: не, нифига, чувак, э, ну, то есть, ты же. Хотел потратить деньги на, на украинских людей, которые пострадали от российско-украинской войны. Ну и вроде как хотят у него эти денежки все-таки забрать. Да, То там, есть... я, я насколько понял, как пишут что BBC, написали, что эти 2,5 миллиарда у него и так и так отберут. Да, потому да, что... потому что, Это, потому что, что ему... Через суд это очень легко сделать. Да, потому что ему дали возможность продать вот эту компанию при, только тогда, когда он сказал, что ну я половину этих денег потрачу на людей, которые потерпи, пострадали от российско-украинской войны. Но потом он хотел таким образом надуть Европу и потратить деньги на российских военных но это понятно если да. бы он не хотел надуть он бы не был абрамовичем да, да. Конечно. У, вас тоже, у вас тоже таких в украине полно там Коломойские хватает. все. Хва хватает хорошо спасибо вам за диалог будем Давайте, смотреть держи, что держитесь мы... на, держитесь, надеюсь спасибо. на улучшение по, потому что так долго жить уже надо... хорошо надоело. спасибо до свидания Така собі. Я не знаю, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі. Це ну, в коментарях, чи вам цікаві такі розмови, чи ні. Я розумію, що для вас, мабуть, цікавіше, коли йде протистояння, наприклад, там, українця з росіянином. Ну, цей росіянин живе в Німеччині, і ну, що, що казати, ми з ним на одній хвилі. Е, і тут. Другого не дано. Але така собі аналітика, знаєте, можливо, в таких дискусіях щось можна помітити, чого, на що раніше там не звертали уваги.